Пошла домой. Пошла драться. Вот так. Вот так. А что такое случилось? На тебе, блядь. Что это? На тебе. Что за хуйня? А стекло оторвал. Не понял. Ох ты, ох ты, ох ты, ох ты. Твою мать. Ух, ебать. Что и сколько они только не возят, еще и маршрутки, по-моему, они этого достойны. Пока у бара готовят эспрессо, еще немного и пора бежать. Буквально звезды в лужах делить с тобой, теплый ужин делить с тобой, оставаться нужным и быть с тобой. Fucking knobhead. Anybody. The first time we did. Kuday saklasın canım, canım. Опаньки. Еще менты, менты. Живой? Один? Ой, ну что, он ударился.